привет! Всем привет! Сегодня мы с Миелем приехали на Галилейское море. Именно здесь происходили разные чудеса. Здесь Иисус ходил по воде, и его ученик Петр также. Но сегодня мы расскажем вам историю о другом чуде Иисуса. Вы готовы? Да! Готовы! Однажды Иисус с учениками плыл на лодке. Да, и они решили после очередной проповеди Иисуса отплыть от берега на этой лодке. Они плыли, и тут начался шторм! Ну, наверное, был чуть-чуть сильнее, чем сейчас. Смотрите, у нас тут тоже немного шторм. Да. Начался шторм, и ученики Иисуса, они испугались. И думают: о нет, что делать, мы погибнем, сейчас наша лодка перевернется. А что в это время делал Иисус? Он в это время, до того, как начался шторм, он пошел лечь, поспать, отдохнуть, да? Ученики пошли будить Иисуса. Да, почему? Потому что они испугались, да? Да. Сильно испугались? Да. Покажи как. Что? Они сильно испугались, они решили его разбудить, думают, ну, может быть, он им поможет. Они его будят. Иисус, вставай! Иисус, вставай! Здесь шторм начался, мы сейчас сможем умереть! Нет! Иисус проснулся, и он сказал: почему вы испугались? Да, ты прав. Он сказал: почему вы испугались? Не бойтесь. И знаешь, что он сделал? Что? Он встал на корабле и сказал: буря, успокойся. Он сказал буре, скомандовал буре успокоиться. Да? Да. И знаешь, что случилось? Успокоилась быстро. Успокоилась быстро. Представляете, какое чудо? Иисус, он сказал буре успокоиться и шторму. И все, и вода стала спокойная. Представляете? Вот это чудо, да? Да. Тебе понравилась эта история? Да. Чему мы можем из нее научиться? Не будить. Мель, знаешь, чему мы можем научиться из этой истории? Чем? Что нужно не бояться. Если у вас в жизни что-то происходит страшно, не нужно бояться, нужно помолиться к Богу, попросить Иисуса: Иисус, помоги, сделай чудо. И мы верим в то, что обязательно чудо произойдет. Да? Да. Нужно не бояться, а верить в чудо. Правильно. Да. Спасибо всем. Спасибо, что смотрели нас. Желаем вам классного дня. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Но самое главное, не забывайте читать Библию! Ей! Это самое главное про Иисуса.